ты, пап, шашлычки готовит. А что так много дров? Да, что-то многовато. Ну, сегодня ж праздник Ивана Купалы. И чё? Ну как чё? В этот праздник сжигается все старое и ненужное. Поэтому столько много дров. Так, что жечь будем? С чего начнем? Ну, я вот думаю, сначала старое или ненужное. Чего? Подкину, пожалуй, еще чуть-чуть. Папа, А. это не смешно вообще. Не такие уж мы и старые, и ненужные, точнее нужные, и молодые, и красивые.